вот какое оно цветущее, какое оно красивое. Вот дом, это все, новые дома, красота. И вот посмотрите вот на это дерево. Это что? Не знаю только что здесь вообще. Что-то я не знаю. Ну, наверное, я думаю, это алыча, не знаю. Какое оно красивое, цветущее деревце. Я просто его сняла вот так ну, вот там цветут, там уже лес, другой лес. И вот это вот все находится в таком красивом состоянии. Зеленеет, все блестит. Я не смогла просто так около него пройти. Вот так красота меня